Вступление. Что подразумевается под молитвой веры? В чем значение отрывков Ветхого и Нового Заветов, относящихся к молитве? Были ли эти обетования лишь для библейских времен, или же они были оставлены нам в наследство до возвращения Иисуса? Эти вопросы привлекают огромное внимание верующих. Рассудительный христианин, который читает любое из прекрасных обетований в Писании, часто останавливается, задумываясь. Что могут означать эти слова? Может ли быть, что Бог дал эти обещания мне? Действительно ли мне позволено возлагать даже самые незначительные заботы на Бога, бесконечной мудрости, и верить, что Он непосредственно будет заботиться об их восполнении благодаря своей бесконечной любви и всеведению? Действительно ли в молитве заключена беспредельная сила, которая совершает то, что никакая другая сила не может сделать, превосходя другие средства и используя их лишь как вспомогательные? Для достижения своей удивительной эффективности. Если это так, то почему же я не всегда обращаюсь к Богу в полной уверенности, что Он исполнит то, что сказал? Наиболее примечательный пример эффективности молитвы описан в этой книге. Молодой немец-христианин по имени Джордж Мюллер ответил на призыв Господа помогать бедным обездоленным детям в Бристоле, в Англии. Он проповедовал Евангелие маленькой группе верующих, от которых, по его собственному настоянию, не получал зарплаты. Единственной его поддержкой были добровольные пожертвования братьев. В ответ на его молитву средства приходили в тот самый момент, когда он в них особо нуждался. Спустя несколько лет Бог призвал его учредить приют для воспитания сирот. Он увлекся этой работой не только из мотива благотворительности, но также и из желания убедить людей, что Бог действительно отвечает на молитву. Мистер Мюллер начал свою работу в такой ситуации, когда помощь можно было ожидать только от Бога. Конечно же, он не ожидал, что Бог будет производить золото и серебро и класть их в руки Джорджа. Он знал, что Бог может склонить сердца людей помочь ему, и верил, что если это дело от него, то он и восполнит всякую нужду. Именно с такой детской непосредственностью он воспринимал Бога, и все его потребности удовлетворялись настолько пунктуально, словно он был миллионером, регулярно снимающим деньги со своего банковского счета. Джордж Мюллер был стройным мужчиной, ростом примерно 1,80 м, вместе с каблуками ботинок. Когда он говорил, его темно-карие глаза излучали благоговение. Он одевался в черное, кроме белого галстука, приколотого простой застежкой. Его вьющиеся черные волосы были тщательно уложены. Независимо от того, где он находился, за кафедрой или просто на улице, весь его внешний вид являл собой совершенный пример аккуратности и порядка. Он владел 6 языками – латинским, греческим, еврейским, немецким, французским и английским. Он читал и понимал голландский язык, и еще 2 или 3 восточных языка. Его библиотека включала еврейскую Библию, 3 греческих Новых Завета, греческую симфонию и словарь, полдюжины различных версий Библии и копии лучших переводов на различных языках. Это и составляло всю его библиотеку. Прежде чем начать проповедовать, он сначала читал всю главу или ее часть, относящуюся к предмету проповеди, а затем начинал отыскивать сокровища, чтобы исполнить то, ради чего он пересек океан. Его метод проповеди побуждал членов собрания утверждаться в Писании. Они были лучше подготовлены к тому, чтобы приводить жаждущие души ко Христу, чем многие другие начинающие служители, которые проводили по 3 года в богословских семинариях. Многие люди могли бы считать столь продолжительные собрания разумным оправданием для того, чтобы сократить время личной молитвы и самостоятельного изучения слова. Но только не Мюллер. В своей молитвенной комнате наедине с Богом и Библией он припоясывал чресло ума своего истина и полировал свои воинские доспехи для каждодневных сражений. С абсолютной уверенностью и детской простотой он доверял каждому слову, произнесенному Богом. Он страстно искал ответы в Слове Божьем по несколько раз в день, будто он находился в непрерывном общении с небесами, получая свежие наставления, драгоценные обетования от своего небесного Отца. Мюллер никогда не изучал Библию ради других, он изучал ее только для себя, чтобы узнать, что его Отец требует от него. Он был настолько наполнен Божьей истиной, что когда Бог говорил через него, слушателям вспоминали слова нашего Спасителя из Евангелия Иоанна 7:38, и казалось, что из него текут реки воды живой. Он возносил свои молитвы простым языком в смиренном и пылком духе. Так как он знал, что его отец был богатым, милосердным и всепрощающим, он свободно обращался к нему и получал великие благословения. Но самым примечательным в его молитве было то, что он обо всем просил во имя Господа Иисуса Христа. Прославление Христа и превознесение Его великого имени над всеми другими именами было всепоглощающей темой, наполняющей его сердце и жизнь. Труд, совершенный мистером Мюллером, поражает нас и сегодня. Бесконечные испытания были так велики, что большинство людей вряд ли смогли бы их вынести. Тем не менее, он всегда был спокоен, сохранял мир и пребывал в молитвенном состоянии ума,
возлагая все свои заботы на Господа. Величайшим желанием Джорджа Мюллера было то, чтобы его свидетельство Божьей верности к нему поощрило верующих развивать веру, подобную его вере, веру, без которой невозможно угодить Богу, вера, которая действует любовью и очищает сердце, веру, передвигающую горы, препятствий на нашем пути, веру, которая принимает Божью силу и становится осуществлением ожидаемого и уверенностью в невидимом. Именно такая вера да наполнит сердца и жизни тех, кто читает эту книгу. Глава 1. Необычный проповедник. Я родился в Кропенштадте в королевстве Пруссия 27 сентября 1805 года. Мой отец, налоговый агент, воспитывал детей на мирских принципах, и поэтому я и мой брат легко скатились на путь грехов. Еще до исполнения 10 лет я постоянно тайно брал государственные деньги, веренные моему отцу, и заставлял его восполнять недостатки. Когда мне было 11, отец послал меня в Хальберштадт для подготовки к обучению в университете. Он хотел, чтобы я стал священником. Не для того, чтобы я служил Богу, а чтобы у меня была устроенная жизнь. Учеба, чтение романов и предание греховным удовольствиям были моим любимым времяпровождением. Когда мне было 14, внезапно умерла моя мать. В тот вечер я играл в карты до 2 ночи, а на следующий день пошел в таверну. Ее смерть не побудила меня измениться. Вместо этого я становился все хуже. За 3 дня до моей конфирмации и причастия я был обвинен в полной безнравственности. За день до конфирмации, вместо того, чтобы исповедовать свои грехи, я солгал священнику. В таком состоянии сердца, без молитвы и истинного раскаяния, без веры или познания плана спасения, я был миропомазан и принял причастие Господне. Благодаря торжественности происходящего я находился в приподнятом настроении, и поэтому оставался дома весь остаток дня и вечером. То лето я частично провел в обучении, но в основном больше играл на фортепиано и гитаре, читал романы, все чаще заглядывал в таверны, всякий раз принимая решение измениться и нарушая их так же часто, как я их принимал. Я был рад, когда мой отец добился моего зачисления в школу вблизи Магдебурга, так как думал, что если я оставлю плохие сообщества, то моя жизнь полностью изменится. Но я продолжал вести праздный образ жизни и продолжал совершать всевозможные грехи. В ноябре я отправился в увеселительную поездку и провел 6 дней в грехе. Мой отец обнаружил мое отсутствие до моего возвращения, поэтому я взял все деньги, которые смог найти, и поехал в Брансвик. Неделя пребывания в Брансвике, в фешенебельной гостинице, истощила весь мой финансовый запас. Уже не имея денег, я еще на неделю переехал в другую гостиницу. Но в итоге владелец гостиницы, заподозрив, что у меня нет денег, попросил оплату и в качестве залога забрал мою лучшую одежду. Одолев 6 миль пешком, я добрался до следующей гостиницы и начал жить так, будто у меня было много денег. На 3-е утро я тихонько вышел со двора, надеясь убежать. Но на этот раз владелец гостиницы заранее заподозрил что-то неладное, и меня арестовали. Полиция допрашивала меня около 3 часов и затем отправила в тюрьму. В возрасте 16 лет я стал заключенным, обитая в тюрьме с ворами и убийцами. Спустя год уполномоченный, проверявший мое дело, рассказал отцу о моем поведении. Меня держали в заключении до тех пор, пока он не выслал деньги для покрытия моих расходов по переездам, моего долга перед гостиницей и моего пребывания в тюрьме. Мой отец прибыл спустя 2 дня, жестоко избил меня и забрал домой в Шоенбек. Немного позже, посредством лжи и уговоров, я убедил отца позволить мне следующей осенью поступить в школу в Нордхаузене. В Нордхаузене я жил в доме у директора. Благодаря своему поведению я полностью расположил его к себе. Он был обо мне такого высокого мнения, что постоянно ставил меня в пример всему классу. Но стараясь обрести уважение моих товарищей, я совсем не стремился угождать Богу. В результате греховного образа жизни я заболел и провел в своей комнате 13 недель. Во время болезни я не испытывал истинного раскаяния и вообще не думал о Слове Божьем. У меня было более 300 книг, но в их числе не было Библии. Теперь, как и ранее, я желал стать другим человеком, пытаясь исправить свое поведение, в особенности, когда шел на причастие Господне. За день до посещения богослужения с причастием я старался воздерживаться определенных вещей. В сам день причастия я обещал Богу, что стану лучше, думая, что каким-то образом Бог породит эти перемены во мне. Но спустя день или 2 я забывал обо всем и становился таким же, каким был раньше. В возрасте 20 лет я получил почетную рекомендацию и поступил в Гальский университет. Мне даже разрешили проповедовать в лютеранской церкви, но я ощущал себя глубоко несчастным человеком и еще более далеким от Бога, чем когда бы то ни было. Теперь я решил изменить свой образ жизни по 2 причинам. Во-первых, если бы я не изменился, ни один приход не согласился бы на то, чтобы я стал их пастором. Во-вторых, без глубокого знания теологии я не смог бы нормально зарабатывать себе на жизнь. Но когда я прибыл в Галле, все мои решения куда-то испарились.
Я ослабил поводья, живя так, будто я по-прежнему находился в семинарии. Глубоко в сердце я жаждал отречься от такой жалкой жизни. Мне она не доставляла удовольствия, и у меня было достаточно разума, чтобы понять, что однажды это полностью разрушит меня. Однако я не печалился о том, что оскорбляю Бога. Однажды, находясь в таверне со своими сумасбродными друзьями, я увидел моего бывшего одноклассника по имени Бета. Я познакомился с ним 4 года назад в Кальберштадте, но так как он был слишком тихим и серьезным, я им пренебрегал. Но теперь мне показалось, что будет мудрым избрать его в качестве друга, в надежде, что добрые сообщества помогут мне улучшить поведение. Дух Божий действовал в сердце Бетты в Хальберштадте, но Бета был в отступничестве. Он пытался оставить Божьи пути и снова вернуться к мирским удовольствиям, которые раньше познал. Я искал его дружбы, так как думал, что это приведет меня к нравственному образу жизни, а он был рад стать моим другом, так как думал, что мы будем весело проводить время. В августе я, Бета и 2 других студентов совершили 4-дневную поездку по стране. Когда мы возвратились, моя любовь к путешествиям возросла как никогда, и я предложил отправиться в Швейцарию. Предоставив поддельные письма от родителей, мы получили паспорта и собрали столько денег, сколько смогли. Мы оставили школу и путешествовали 43 дня. Теперь сбылось желание моего сердца, я повидал Швейцарию. Но я по-прежнему был далек от того, чтобы чувствовать себя счастливым. В этом путешествии я вел себя как Иуда. Я так распоряжался деньгами, что эта поездка стоила мне лишь 2/3 от той стоимости, которую заплатили мои друзья. Множеством обманов я затем удовлетворил вопросы отца относительно моих расходов. На протяжении 3 недель летних каникул я не раз решал жить в будущем по-другому, и я изменился на несколько дней. Но когда каникулы заканчивались и приходили новые студенты со свежими деньгами, я тут же забывал обо всех своих решениях. Я быстренько скатывался к своим старым привычкам. Однако, несмотря ни на что, Бог, которого я позорил своим поведением и нераскаянным духом, не отвечал мне тем же и не отворачивался от меня. Глава 2. Возвращение блудного сына. Несмотря на мой греховный образ жизни и холодное сердце, Бог был милостив ко мне. Я же был безразличен к нему, как никогда раньше. У меня не было Библии, я не обращался к Писанию годами. Я редко посещал церковь, и только лишь следуя обычаю, 2 в год я принимал участие в причащении. Я никогда не слышал, чтобы кто-то проповедовал Евангелие. Никто не говорил мне, что Христос совершил для христиан, чтобы с помощью Божьей они могли жить в соответствии со Святым Писанием. Короче говоря, у меня не было ни малейшего представления о том, что вообще существовали другие люди, совсем не похожие на меня. Однажды субботним ноябрьским днем я пошел прогуляться со своим другом Бетой. Он сообщил мне, что начал посещать каждую субботу дом одних христиан, где проходило молитвенное собрание. Он сказал, что они читали Библию, пели, молились и изучали напечатанную проповедь. Когда я это услышал, я почувствовал себя так, как будто нашел сокровище, которое искал всю свою жизнь. Тем вечером мы вместе пошли на собрание. Я знал, что верующие испытывают радость, когда какой-либо грешник начинает интересоваться Божьим Словом, поэтому я извинился за свой приход. Я никогда не забуду сердечного ответа драгоценного брата. Он сказал: «Приходи, когда пожелаешь. Наш дом и сердца открыты для тебя». Мы сели и спели гимн. Затем брат Кайзер, теперь он миссионер в Африке, преклонил колени и попросил благословения на наше собрание. На меня произвело огромное впечатление то, что он встал на колени. Потому что до этого я никогда не видел человека, возносившего молитву, стоя на коленях, и я сам не молился на коленях. Он прочел главу из Библии и напечатанную проповедь. В конце собрания мы спели еще один гимн, и затем владелец дома помолился. Когда он молился, я подумал: я не смог бы так хорошо молиться, хотя имею лучшее образование, чем этот человек. В целом вечер произвел на меня огромное впечатление. Я чувствовал себя счастливым, хотя если бы кто-то спросил меня, по какой причине, я не смог бы это четко объяснить. По дороге домой я сказал Бете: все, что мы видели, путешествуя по Швейцарии, и все наши прежние развлечения, не идут ни в какое сравнение с этим вечером. С разными людьми Господь начинает свою работу по-разному. У меня нет ни тени сомнения, что в тот вечер Он начал совершать во мне свою спасительную работу благодати. Несмотря на то, что я едва знал, кем на самом деле является Бог, тот вечер был поворотным моментом в моей жизни. В последующие дни я регулярно посещал дом брата, и мы вместе изучали Писание. Господь и Его Слово были настолько восхитительными для меня, что я не мог дождаться. Когда же снова придет суббота? Теперь моя жизнь совершенно переменилась, хотя я не оставил все свои греховные привычки в одночасье. Я отказался от плохих компаний, прекратил посещать таверны и оставил привычку лгать. Я читал Писание, часто молился, любил братьев, посещал церковь с истинными мотивами и открыто исповедовал Христа, хотя другие студенты смеялись надо мной.
Когда я читал миссионерские письма, это побуждало меня самому стать миссионером. На протяжении нескольких недель я часто молился по этому поводу. Несколько месяцев спустя я познакомился с самоотверженным молодым братом по имени Герман Боль, образованным и богатым человеком. Он предпочел миссионерский труд в Польше среди евреев комфортабельной жизни в своей семье. Его пример глубоко впечатлил меня. Впервые в своей жизни я был способен отдать себя Господу полностью и безоговорочно. Мир Божий, который превосходит всякое разумение, наполнил мою жизнь. Я написал своим отцу и брату, воодушевляя их искать Господа и рассказывая им, каким счастливым я стал. Я верил, что если они увидят меня, счастливым увидят этот путь счастья, что с радостью его изберут. К моему великому удивлению, они ответили весьма разгневанным письмом. Господь прислал в Гале доктора Толлака, профессора богословия. В результате некоторые верующие студенты из других университетов перевелись в Гале. Когда я стал поддерживать знакомство с другими христианами, Господь начал мне помогать возрастать в нем. Во мне снова пробудилось мое прежнее желание посвятить себя миссионерскому служению, поэтому я пошел к отцу, чтобы получить от него на это разрешение. Без его согласия я не мог быть зачислен ни в одну немецкую миссионерскую организацию. Мой отец был весьма недоволен и сурово отчитал меня, сказав, что потратил столько денег на мое образование в надежде, что сможет комфортно провести свои последние дни, если я стану священнослужителем. Теперь все эти перспективы сводились к нулю. Он заявил, что больше не будет считать меня своим сыном. Со слезами он умолял меня изменить мои намерения. Господь помог мне перенести это трудное испытание. Несмотря на то, что мне нужно было больше денег, чем когда бы то ни было, я решил, что никогда больше не буду брать их от отца. До окончания семинарии оставалось еще более 2 лет. Мне казалось неправильным пользоваться поддержкой отца, если он не имел гарантии, что я стану тем, кем он хотел меня видеть, священником, получающим хорошее жалование. Господь дал мне возможность исполнить это решение. Несколько американских джентльменов, 3 из которых были профессорами, в американских колледжах приехали в Гале для проведения литературных исследований. Так как они не понимали немецкий язык, доктор Толлак порекомендовал меня им в качестве преподавателя. Некоторые из этих джентльменов были христианами, и они так хорошо оплачивали мои уроки и лекции, которые я для них писал, что у меня было достаточно средств на школу, и еще немного оставалось в запасе. Господь щедро компенсировал мне то малое, от чего я отказался ради Него. Хотя я по-прежнему был довольно слаб и невежествен в вере, я стремился к завоеванию душ для Христа. Каждый месяц я рассылал около 300 миссионерских газет, распространял множество трактатов и писал письма некоторым из моих бывших сотоварищей по греху. За несколько миль от города местный педагог проводил утренние молитвенные собрания, и я решил их посещать. Однако в то время я не знал, что этот человек не был верующим. Только позднее он сказал мне, что проводил молитвенные собрания просто из милости к родственнику. Проповеди, которые он читал, не были его авторскими проповедями, он просто переписывал их из книги. Он также сказал, что был впечатлен моей добротой и что благодаря мне он начал задумываться о Божьих делах. С тех пор я знаю его как истинного брата в Господе. Этот педагог попросил меня проповедовать в его приходе, потому что там служил пожилой священник, и он нуждался в моей помощи. Я думал, что заучив проповедь, написанную духовным человеком, я смогу успешно послужить людям. Поэтому я привел подготовленную проповедь в надлежащий вид и выучил ее. Я закончил утреннее собрание, но не был доволен тем, как проповедовал. Я решил проповедовать Евангелие на дневном собрании и начал с 5 главы Евангелия от Матфея. Мгновенно, как только я начал говорить «блаженны нищие духом», я ощутил помазание Святого Духа. Моя утренняя проповедь была слишком умудренной для восприятия, но теперь люди слушали меня с огромным интересом. Я почувствовал великий мир и радость, ощущая, что это благословенный труд. Возвращаясь в Гале, я думал, вот всегда бы мне так проповедовать. Но затем я подумал, что хотя такая манера проповеди подействовала на неграмотных деревенских людей, она никогда не будет принята в собрании хорошо образованных городских слушателей. Я знал, что истину нужно проповедовать во что бы то ни стало, но думал, что представлять ее нужно в разных вариантах и подстраиваясь под слушателей. Некоторое время я никак не мог определиться с манерой проповеди. И поскольку в то время я еще не понимал работу Духа Святого, я не мог осознать все бессилие человеческого красноречия. Хотя я регулярно посещал церковь. Даже когда моя проповедь не планировалась, я редко слышал истину, так как в городе не было просвещенного священника. Когда проповедовал доктор Толлак или другой благочестивый служитель, я часто проделывал путь в 10 или в 15 миль, чтобы воспользоваться привилегией слышать Слово Божье. В дополнение к субботним вечерним собраниям я питал свою веру на вечерних собраниях, которые мы проводили с 6 другими верующими студентами каждое воскресенье. Перед окончанием университета число студентов в группе возросло до 20.
На этих собраниях мы один или несколько братьев молились, изучали Писание, пели гимны, кто-нибудь наставлял группу. Мы также читали некоторые поучительные книги благочестивых людей. Мое сердце было открыто братьям для молитвы и ободрения, чтобы избежать отступничества. Я возрастал в вере и познании Иисуса, но по-прежнему предпочитал читать религиозные книги вместо изучения Библии. Я читал трактаты, миссионерские новости, проповеди, биографии христиан. Бог является автором Библии, и только содержащаяся в ней истина может привести людей к истинному счастью. Христианин должен изучать эту драгоценную книгу каждый день, усердно молясь и размышляя над ней. Но, как и многие верующие, я предпочитал читать работы вдохновленных людей, а не проповедь живого Бога, вследствие чего я оставался духовным младенцем в познании Бога и Его благодати. Наиболее важное средство возрастания в Господе, молитва, также оставалось у меня в большом пренебрежении. Я молился часто и в основном искренне, но если бы я молился усерднее, то гораздо быстрее достиг бы прогресса в вере. Однако, несмотря на мою медлительность, в осознании духовных принципов Бог являл свое великое терпение ко мне и помогал мне твердо возрастать в нем. Глава 3. Вхождение в служение. Доктор Талак сообщил мне, что континентальное общество в Англии имело намерение послать служителя в Бухарест для помощи пожилому брату в Господе. После размышлений и молитвы я предложил свои услуги. Несмотря на мои слабости, у меня было огромное желание жить целиком для Бога. Неожиданно для меня мой отец дал свое согласие, хотя Бухарест находился за 1000 миль от нас. Теперь я готовился к работе Господней с усердием и тщательно взвешивал испытания, которые могли ожидать меня. Когда-то я полностью служил сатане, но теперь, привлеченный любовью Христа, я был готов претерпеть страдания ради Иисуса. Я усердно молился за мою будущую работу. В конце октября Герман Боль, миссионер, служивший польским евреям, сказал, что по состоянию здоровья он вскоре вынужден будет оставить это дело. Когда я это услышал, то ощутил огромное желание занять его место. Еврейский язык вдруг сразу стал для меня привлекательным, хотя раньше я изучал его только из чувства долга. Но теперь в течение нескольких недель я усердно и с наслаждением изучал его. Несмотря на то, что я уже желал занять место брата Боля и с наслаждением изучал еврейский, я позвонил доктору Толаку. Не подозревая о моих помыслах, он внезапно спросил, было ли у меня когда-нибудь желание стать миссионером для иудеев. Он был агентом лондонского миссионерского общества, распространявшего христианство среди евреев. Я был сражен его вопросом и рассказал ему, что занимало мои мысли последние несколько недель. В конце я добавил, что так как я уже дал согласие ехать в Бухарест, то было бы неправильным с моей стороны думать о каком-либо другом служении. И он согласился со мной. Однако по возвращении домой я не мог успокоиться. Наш разговор зажег огонь внутри меня. На следующее утро мое желание ехать в Бухарест полностью исчезло. Мне это показалось очень неправильным и плотским, поэтому я стал молить Господа восстановить мое прежнее желание трудиться там. Он милостиво сделал это практически немедленно. Между тем, мое усердие в изучении еврейского языка и моя любовь к нему не угасали. Спустя 10 дней доктор Талак получил письмо из континентального общества. Из-за русско-турецкой войны они решили не высылать служителя в Бухарест, так как он находился в центре военных действий. Доктор Толлак вновь спросил меня, что я думаю о том, чтобы стать миссионером для евреев. После молитвы и консультаций с духовно зрелыми братьями я принял решение посвятить себя служению, предоставляя свое будущее Господу. Доктор Толлак написал в лондонское общество и через несколько недель получил ответ. У них было множество вопросов ко мне, и мое зачисление зависело от того, насколько полно они будут удовлетворены ответами. Ответив на это первое сообщение, я получил письмо из Лондона. Комитет решил взять меня в качестве студента-миссионера с 6-месячным испытательным сроком при условии, что я приеду в Лондон. Однако на пути моего отъезда из страны появилось одно препятствие. Дело в том, что каждый прусский мужчина обязан был пройти 3 года армейской службы, но те, кто закончил обучение в университете, должны были отслужить всего год. Я не мог получить паспорт для выезда из страны, не отслужив положенный мне срок или не получив освобождения от самого короля. Я надеялся на последнее. Было хорошо известно, что те, кто посвятил себя миссионерскому служению, всегда получали освобождение. Некоторые влиятельные христианские братья, которые жили в столице, написали королю. Он ответил, что этот вопрос должен рассматривать государственный чиновник, и что для меня не будет сделано исключение. Мой руководитель теперь был озабочен тем, как же я смогу освободиться от армейской службы и получить паспорт для поездки в Англию. Но чем больше я старался, тем более непреодолимым казалось это препятствие. К середине января мне уже представлялось, что единственный выход – это стать солдатом. Но оставался еще один неиспробованный метод. Это была моя последняя надежда. Знакомый майор в армии был христианином и находился в хороших отношениях с одним из главных генералов.
Он предложил, чтобы я сначала начал процесс зачисления в армию. А так как я все еще был физически очень слаб из-за перенесенной болезни, меня могли бы признать непригодным для военной службы. Я верю, что Господь позволил произойти всему именно так, чтобы показать, что мои друзья не смогли бы добиться получения паспорта для меня до тех пор, пока он не был готов. Но теперь пришло время. Царь царей, Господь господствующих, решил, что я должен ехать в Англию, потому что он хотел сделать меня там благословением, несмотря на мою немощность. В то время как моя надежда уже практически угасла, и когда уже был испробован последний план, все начало становиться на свои места. Врачи обследовали меня и заявили, что я был непригоден для военной службы. Сам главный генерал подписал бумаги, и я получил пожизненное освобождение от всех воинских повинностей. Я приехал в Англию физически ослабленным и вскоре тяжело заболел. По моему мнению, надежды на выздоровление не было. Но чем слабее я становился в теле, тем счастливее в духе. В моем сознании всплывал каждый совершенный мною грех. Но я ясно понимал, что был омыт и соделан совершенно чистым, благодаря крови Иисуса. Это сознание принесло мне великий мир, и я жаждал умереть и быть со Христом. Когда доктор приходил смотреть меня, я молился: «Господи, Ты знаешь, что он не знает, какое лекарство лучше для меня. Поэтому, пожалуйста, направь его». Когда я принимал лекарство, моя молитва заключалась в следующем: «Господь, Ты знаешь, что это лекарство не более чем вода. Господь, пожалуйста, пусть оно произведет эффект, который принесет мне пользу и послужит Твоей славе. И позволь мне либо скорее пойти на небеса, либо восстанови меня. Господь, делай со мной то, что Ты считаешь наилучшим». После того, как я проболел 2 недели, мое здоровье стало поправляться. Несколько друзей пригласили меня поехать в деревенскую местность, чтобы я мог дышать свежим воздухом. Когда я спросил об этом доктора, он сказал, что это лучшее, что я мог бы сделать. Через несколько дней я уехал в маленький городок Тайнмаус. И пока я восстанавливал здоровье, у меня было предостаточно времени для изучения Библии. В это время Бог показал мне, что только Его Слово является стандартом наших суждений в духовных вопросах. Слово же Божье может объяснить только Дух Святой, так как Он является учителем народа Божьего. До того времени я фактически не понимал работу Духа Святого. Теперь я узнал, что Отец избрал нас еще до основания мира. Он задумал прекрасный план нашего искупления, и Он также подготавливал путь для его исполнения. Сын полностью исполнил закон и понес наказание за наши грехи, удовлетворив справедливость Бога. В завершении всего нам дарован Дух Святой, единственный, кто может помочь нам осознать наше греховное состояние, может показать нужду в Спасителе, дать нам веру во Христа, объяснить Писание и помочь нам проповедовать Слово. Господь дал мне возможность испытать способность Духа Святого объяснять Слово, побудив меня отложить все комментарии и почти все другие книги и просто читать Слово Божье. В тот первый вечер, когда я закрылся в комнате для молитвы и размышлений над Писанием, я за несколько часов научился большему, чем за последние несколько месяцев. По возвращению из деревни в Лондон я решил сделать кое-что, чтобы помочь моим братьям по семинарии. Я предложил им встречаться каждое утро с 6 до 8 для совместной молитвы и чтения Писаний. После вечерней молитвы мое общение с Богом было столь сладостным, что я продолжал молиться почти до полуночи. Затем я шел в молитвенную комнату, и мы молились с другими братьями до часу или до 2 ночи. Уже тогда я был настолько полон радости, что не мог уснуть. В 6 утра я вновь созывал братьев для совместной молитвы. Спустя 10 дней после возвращения в Лондон мое здоровье снова стало ухудшаться, так как я целыми днями сидел дома взаперти и занимался. Поэтому я решил больше не тратить мои небольшие запасы энергии на обучение и начать работать для Господа. Я написал в миссионерское общество и попросил их немедленно направить меня на служение. Они не ответили мне, но продолжали поддерживать меня, пока я учился. Спустя 6 недель ожидания и поисков работы для Господа выяснилось, что я могу начать работать среди евреев в Лондоне, независимо от того, есть у меня титул миссионера или нет. Я стал распространять трактаты среди евреев и приглашать их приходить на беседы со мной о Боге. Я начал проповедовать им в местах, где они обычно собирались, и регулярно читал Писание приблизительно 50 еврейским мальчикам. Я имел честь быть гонимым и терпеть побои за имя Иисуса, однако Господь дал мне благодать, и никакая опасность или неизбежность страданий не могли удержать меня от работы. Ближе к концу 1829 года я начал сомневаться, правильно ли было с моей стороны получать обеспечение от лондонского общества. Мне казалось противоречащим Писанию то, что я, слуга Христов, ставил себя под контроль и руководство кого-либо другого, кроме Господа. Я обменялся с обществом письмами на эту тему, и в полном мире и любви мы разорвали наши отношения.
Теперь я был свободен проповедовать Евангелие повсюду, где Господь открывал мне путь. В декабре я гостил у своих друзей-христиан, которые жили в Эксмаусе. На второй день после моего приезда брат сказал мне: «Я месяц молился, чтобы Господь сделал что-нибудь в Лимстоне для большого прихода, где так мало духовного света. Я верю, что вам там позволят проповедовать. Готовый проповедовать Иисуса, где бы Господь не открыл мне двери, и желая быть верным истинам, которым Он меня научил, я поехал туда». Я с легкостью получил разрешение проповедовать дважды уже в следующее воскресенье. Бог благословлял и ободрял меня, когда я работал для Его Царства. Я начал учиться быть чувствительным к Его Духу. Он научил меня вникать в Слово и все больше открывал мне его. Мне открывались все более широкие возможности проповедовать, и я радовался служению моему Господу Иисусу Христу. Глава 4. Проповедь, обучение и рост. После того, как я почти 3 недели проповедовал в пригородах Эксмауса, я поехал в Тейнмаус, рассчитывая остаться там на 10 дней, чтобы проповедовать Слово среди братьев. В первый вечер на собрание пришла одна молодая женщина, чтобы принять Иисуса Христа как своего Спасителя. Это благословило меня, потому что ни одному из штатных служителей проповедь не понравилась. Господь судит совсем не так, как человек. Спустя неделю, после моих ежедневных проповедей в приходе, мне предложили остаться и быть их священнослужителем. Так как существовала определенная оппозиция, я решил остаться до тех пор, пока мне формально в этом не откажут. Я вновь проповедовал о Дне Господнем, несмотря на то, что многие не одобряли мою проповедь. Некоторые люди ушли и больше не возвращались. Другие же, у кого раньше не было привычки посещать собрания, с моим приходом стали посещать церковь. Вдруг начал действовать дух тщательного изучения и разбора Писаний. Люди желали знать, правда ли то, что я говорил. И что наиболее важно, Бог поставил свою печать одобрения на работе, обращая грешников. Я проповедовал в этом приходе в качестве приезжего служителя на протяжении 12 недель. Все это время, даже без моего прошения, Господь милостиво восполнял все мои насущные потребности через 2 братьев. Когда закончились 12 недель, церковь из 18 человек единодушно попросила меня стать их пастором. Теперь я изменил мнение о том, что является лучшим методом подготовки к общественному служению словом. Вместо того, чтобы самонадеянно решать, что является наилучшим для слушателей, я прошу Господа милостиво научить меня тому предмету, о котором я должен проповедовать, или же той части Его слова, которую я должен разъяснить. Иногда еще до обращения к Господу у меня в уме уже возникает конкретная тема или отрывок из Библии. Если после молитвы я убеждаюсь, что должен говорить на эту тему, то я изучаю ее, оставаясь при этом открытым для Господа, чтобы изменить то, что Он пожелает. Часто, однако, я не могу определить тему проповеди, пока не помолюсь. В таком случае я на коленях ожидаю ответа и пытаюсь прислушиваться к голосу Духа Святого, направляющего меня. Затем, если смысл проповеди возникает в моем уме, я вновь спрашиваю Господа, является ли это Его волей. Иногда я обращаюсь к Господу многократно, в особенности, если тема проповеди или библейский текст сложны для меня. Если после молитвы мой разум в мире принимает это, я придерживаюсь этого выбора. Но по-прежнему я остаюсь открытым для Господа, на случай, если бы Он решил что-то изменить или исправить, ошибку, которую я мог допустить. Иногда даже после молитвы я не знал, о чем проповедовать. И поначалу это меня озадачивало. Но я обучался, просто продолжая регулярно читать Писание и молясь во время чтения о тексте для проповеди. Мне приходилось читать по 5, 10, а иногда и 20 глав, прежде чем Господь указывал мне текст. Множество раз мне приходилось идти на место собрания, не зная темы проповеди. Но я всегда получал ее, иногда всего за несколько минут до того, как начинал говорить. Господь всегда помогает мне, когда я проповедую, если я сам усердно ищу Его. Проповедник не может знать сердца людей в собрании, а также то, что им нужно услышать, но Господь это знает. И если проповедник отрекается от своей собственной мудрости, то обретает помощь от Господа. Это очень важная мысль. Однако, если он решает выбрать предмет проповеди, полагаясь на свою мудрость, то он не должен будет удивляться, когда увидит слишком малые плоды от своих трудов. После того, как в общении с Господом я определяю текст для проповеди, я размышляю над ним, независимо от того, отдельно это стих или же целая глава, и прошу Господа милостиво просвещать меня Его Святым Духом. Когда Слово открывается мне, я делаю краткие записи, чтобы видеть, насколько хорошо я понимаю данный отрывок. Это также помогает в будущем, когда обращаешься к тому, что уже описано. Кроме Писания и нескольких хороших его переводов на другие языки, я редко пользуюсь другими средствами. Моей главной помощью является молитва.
Когда бы я ни изучал какую-либо часть божественной истины, я всегда обретал свет после молитвы и размышлений над ней. Продолжительная молитва не всегда возможна из-за немощи плоти, физических недостатков и перегруженного расписания, но ни один человек не должен ожидать обилия хороших результатов от своего труда, если он не проводит время в молитве и размышлении. После молитвенного размышления над Словом я полностью остаюсь в руках Господа, прося Его напомнить мне то, что Он дал мне в молитвенной комнате. Он, будучи верным, делает это и часто еще дополнительно учит меня, когда я проповедую. Подготовка к публичному служению словом превосходней, чем сама проповедь в церкви. Жить в постоянном общении с Господом и пребывать в привычном размышлении над истиной уже само по себе награда. Толкование и разбор Писаний наиболее благотворны, в особенности, когда изучаешь все Евангелие или послание. Это можно делать, либо подробно разбирая значение каждого стиха, либо разъясняя основные моменты и тем самым помогая слушателям понять значение книги в целом. Разбор Писаний ободряет собрание приносить Библии в церковь, а все, что приводит верующих к пониманию ценности Писания, все очень важно. Проповеди такого характера более полезны для слушателей, чем разбор одного стиха, который скорее может послужить эпиграфом к теме проповеди. Некоторые люди наделены благодатью часами размышлять над Словом. Таким образом, толкование Слова может открыть им Писание и зародить в них желание самостоятельно размышлять над ним. Когда они вновь будут читать отрывок из Слова Божьего, который им уже разъясняли, они будут вспоминать сказанное. Это будет способствовать более глубокому восприятию истины. Разбор больших разделов Слова, таких как целое Евангелие или послание, заставляет учителя рассматривать отдельные стихи, на которые он в противном случае мог бы не обратить внимания. В таком случае он не будет слишком много говорить только на любимые темы, склоняясь лишь к определенным значениям истины. Это тенденция, от которой рано или поздно пострадают и он сам, и его слушатели. Крайне важна простота изложения. Учитель должен говорить таким языком, чтобы даже дети и люди, которые не умеют читать, смогли понять его настолько, насколько естественный разум может постичь божественное. В каждом собрании есть люди с различным уровнем образования и социального положения. Толкователь истины Божией говорит о ней ради Бога и вечности. Поэтому он может послужить слушателям только тогда, когда его речь будет понятна. Если проповедник старается строить свою проповедь по правилам этого мира, возможно, он и угодит многим, в особенности людям с литературными вкусами. Но тогда он становится менее пригодным инструментом в руках Бога для достижения Божьих целей в обращении грешников и в назидании святых. Ни красноречие, ни глубокие мысли не делают человека истинно великим проповедником. Только жизнь молитвы и размышления делает его сосудом, готовым для Господнего употребления и пригодным для использования в деле обращения грешников и наставления святых. Когда я проповедую, мне очень сильно помогает помазание Духа Святого. Я никогда не стремился учить истине Божьей своими силами. Однажды в Тейнмаусе у меня до проповеди было больше времени, чем обычно, поэтому я молился и размышлял 6 часов, готовясь к вечернему собранию. Уже в начале проповеди я почувствовал, что действую в своей крепости, а не в силе Бога. Я сказал братьям, что почувствовал себя так, как будто не было помазания, и попросил их помолиться. Немного спустя я ощутил то же самое, поэтому я закончил проповедь и предложил провести молитвенное собрание. Мы так и поступили. И в следующий раз, когда я проповедовал, я ощущал особое присутствие Святого Духа. Я рад, что осознал важность служения исключительно в силе Бога. Я все могу через Иисуса Христа, но без Него я не могу ничего. Глава 5. Учусь жить верой. 7 октября 1830 года я соединился в браке с мисс Мэри Грувс. Я предпринял этот шаг после долгих молитв и с полным убеждением, что для меня благословение быть женатым. Я никогда не пожалел ни о сделанном шаге, ни о выборе, и искренне признателен Богу за то, что Он дал мне такую жену. Приблизительно в это время я начал чувствовать угрызение совести из-за того, что люди платили мне за места, которые они занимали в церкви. Согласно посланию Иакова, 2 глава, стихи 1 по 6, подобная практика не угодна Господу, потому что бедные братья не могут позволить себе столь же хорошие места, как богатые. Если же у брата будет выбор, он сам может радостно дать что-то для моей поддержки. Но когда у него есть и другие расходы, я не знаю, как ему приходится давать, скупо или радостно, а Бог любит радостно дающего. Взимание денег за места в церкви является сетью для слуги Христова. Страх обидеть тех, кто платит деньги за свои места, сдерживал многих служителей от проповеди бескомпромиссного Слова Божьего. По этим причинам я сказал своим братьям, что в конце октября 1830 года я откажусь от моей постоянной зарплаты.
Объяснив, почему я хочу так поступить, я зачитал послание к филиппийцам, 4 главу. Если святые захотят поддерживать меня добровольными дарами, я приму это, будь то деньги или провизия. Несколько дней спустя я осознал, что если я лично буду принимать каждый дар, то на это будет потрачено много моего времени и времени жертвующего. Также малообеспеченные люди могут постесняться давать мне небольшие суммы. Другие же могут стараться дать больше того, что они бы дали, если бы дары были анонимными. Поэтому по-прежнему оставались бы сомнения в том, принесены ли дары в радости или с неохотой. По этим причинам мы поместили в церкви ящик с надписью, объясняющей, что если у кого будет желание внести что-то для моей поддержки, он может положить свое пожертвование в ящик. Моя жена и я имели благодать принять заповедь Господню, содержащуюся в Евангелии Луки 12:33, где буквально сказано: «Продавайте имение ваше и давайте милостыню». Мы никогда не пожалели о том, что предприняли этот шаг. Бог обильно благословил нас тем, что научил нас доверять лишь Ему. Когда у нас оставались последние несколько шиллингов, мы говорили Богу о наших нуждах и полагались на Его обеспечение. Он никогда не подводил нас. 18 ноября 1830 года наши деньги уменьшились до 8 шиллингов. Когда я утром молился с женой, то был ведом попросить Господа о деньгах. Спустя 4 часа сестра спросила меня: «Вам нужны деньги?» Я ответил: «Я сказал братьям, когда отказался от зарплаты, что о своих нуждах я буду говорить только Господу». Она сказала: «Но он сказал мне дать вам деньги». Около 2 недель назад я спросила его, что я должна сделать для него, и он сказал мне дать вам немного денег. В прошлую субботу эта мысль вновь ясно возникла в моем разуме, и с тех пор она меня не покидает. Мое сердце возрадовалось, видя верность Господа, но я подумал, что лучше не рассказывать ей о наших обстоятельствах, чтобы она не чувствовала себя обязанной давать из-за нашей нужды. Если это был Господь, тогда она была ведома давать. Я перевел разговор на другую тему, но она дала мне столько денег, что хватило до конца недели. Моя жена и я были полны радости из-за благодати Господней. Вначале он не пытался сильно испытывать нашу веру, а позволял нам увидеть его готовность помогать нам. Позже он испытал нашу веру более полно. В следующую среду я поехал в Эксмаус, запасы наших денег снова сократились до 9 шиллингов. В четверг я попросил Господа, чтобы он соблаговолил дать нам немного денег. В пятницу утром, около 8 часов утра, во время молитвы, я вновь был ведом попросить деньги. Еще не поднявшись с ног, я почувствовал полную уверенность в том, что ответ придет в этот же день. Час спустя, когда я расставался с братом, у которого останавливался, он дал мне деньги. Он сказал: «Возьми это в счет расходов, связанных с твоим приездом к нам». Я не ожидал оплаты моих расходов, но я увидел Господню отцовскую руку в этом благословении. Когда я примерно в 12 часов приехал домой, я спросил жену, не получила ли она какие-либо письма. Она сказала, что день назад получила одно письмо от брата, который прислал 3 соверена. Таким образом, моя молитва в предыдущий день тоже не осталась без ответа. На следующий день пришел один брат и принес мне 4 фунта в погашение задолженности по моей прежней зарплате. В течение 13 часов в ответ на молитву я получил 7 фунтов стерлингов и 10 шиллингов. На протяжении 1830 года Господь обильно обеспечивал все мои текущие нужды, хотя я не мог рассчитывать получить от кого бы то ни было ни единого шиллинга. Даже в повседневных вещах я не потерял ничего, поступая по водительству совести. Что касалось духовных вопросов, Господь обильно благословлял меня, используя меня как инструмент для совершения Его дела. 6, 7 и 8 января 1831 года я многократно просил Господа о деньгах, но ничего не получал. Несколько раз у меня возникало искушение разочароваться в Господе, несмотря на то, что Он был так милостив к нам. До этого времени Он не только восполнял наши нужды, но и давал множество чудесных ответов на молитву. Я начал думать, что бесполезно полагаться на Господа в этот раз. Возможно, я зашел слишком далеко, живя верой. Но слава Господу, это испытание длилось лишь несколько минут. Он восстановил мою силу доверять Ему, и сатана был немедленно поражен. Всего лишь через 10 минут, когда я возвратился в комнату, Господь послал избавление. Сестра принесла нам 2 фунта и 4 шиллинга. Господь восторжествовал, а наша вера укрепилась. Когда у нас опять оставалось всего несколько шиллингов, мы получили 5 фунтов из ящика для пожертвований. Я попросил братьев соблаговолить брать пожертвования из ящика еженедельно. Но они либо забывали забирать их еженедельно, или же стеснялись приносить столь небольшие суммы. В итоге пожертвования вынимались один раз в 3-5 недель. Я пояснил им, что хочу надеяться только на Бога, а не на человека или ящик. Поэтому я решил не напоминать им о моем желании получать деньги еженедельно, чтобы это не помешало моему свидетельству о том, что я полагаюсь только на Бога.
28 января у нас опять было совсем мало денег, хотя я видел, как брат 4 дня назад открыл ящик и вынул оттуда деньги. Но я не просил его позволить мне их забрать. Когда у нас практически закончился уголь для отопления, я попросил Господа расположить сердце брата принести нам деньги. Вскоре так и произошло, и наши временные нужды были восполнены. Господь удержал меня специально или преднамеренно от того, чтобы я говорил о своих нуждах. Несколько раз я проводил беседы с очень богатыми братьями, ободряя их доверять Господу, рассказывая им, как я сам это делаю. 14 февраля у нас опять осталось совсем немного денег, и я попросил Господа восполнить наши нужды. Сразу же после того, как я поднялся с коленей, брат отдал мне фунт, который он вынул из ящика. В марте у меня вновь возникло искушение усомниться в верности Господа. Хотя в то время я не нуждался в деньгах, я не испытывал полного покоя в нем, чтобы радостно торжествовать победу. Через 1 час Господь дал мне истинное подтверждение Его верной любви. Женщина-христианка принесла мне 5 саверенов со словами, написанными на бумажке: «Я был голоден, и вы дали мне пищу, я жаждал, и вы напоили меня». Утром 16 апреля в нашем распоряжении было всего 3 шиллинга. Я сказал про себя: сейчас я должен пойти и усердно попросить Господа о новой денежной помощи. Я еще не успел помолиться, а нам уже прислали 2 фунта из Экзетера, как доказательство того, что Господь слышит нас еще до нашего прошения. Некоторые могут сказать, что подобный образ жизни уводит христианина от Господа и от заботы о духовных вещах. Они говорят, что в таких случаях разум будет заполнен вопросами: что я буду есть, что я буду пить, во что я буду одеваться. Я испробовал оба пути и знаю, что мой теперешний образ жизни, основанный на доверии Богу в насущных потребностях, приносит меньше забот. Доверие Господа в обеспечении моих насущных нужд хранит меня от тревожных мыслей вроде: хватит ли моей зарплаты, получу ли я достаточно в следующем месяце. В этой свободе я могу сказать: мой Господь не ограничен. Он знает мою ситуацию, и Он может обеспечить меня всем, в чем я нуждаюсь. Вместо того, чтобы тревожиться, я живу в полном доверии Господу, и Он хранит мое сердце в совершенном мире. Подобный образ жизни часто возрождал работу благодати в моем сердце, когда я начинал духовно охладевать. Это также возвращало меня к Господу, если я начинал отступать. Невозможно жить в грехе и в то же время просить Бога послать с небес все, в чем нуждается человек для жизни. Очень часто свежий ответ на молитву оживляет мою душу, наполняя великой радостью. В июне брат Крейг и я поехали в Торквейк для проповеди. Когда я вернулся домой, у моей жены оставалось непотраченными приблизительно 3 шиллинга. Мы ожидали помощи от Господа, но деньги не пришли. Следующим утром мы по-прежнему ожидали Господа, надеясь на избавление. У нас оставалось лишь немного масла, которого хватило на завтрак для приезжего брата и родственника. Мы не посвящали их в наши обстоятельства, чтобы они не чувствовали себя неудобно. После утреннего молитвенного собрания наш брат неожиданно открыл ящик для пожертвований и передал мне деньги. Он сказал мне, что он и его жена не могли заснуть прошлой ночью, поскольку тревожились о том, что нам, возможно, нужны деньги. Я многократно просил Господа о деньгах, но ничего не получал. Но когда я помолился, чтобы Господь подсказал брату, что нам нужны деньги, тот открыл ящик и дал их мне. Однажды утром в ноябре я предложил жене, чтобы мы помолились о наших насущных нуждах. Мы еще не начали молиться, как из Эксмауса пришла посылка. Мы просили Господа послать нам мясо на ужин, так как у нас не было денег, чтобы его купить. После молитвы мы открыли посылку и обнаружили в ней ветчину. Моя жена и я никогда не брали в долг, так как мы верили, что это противоречит Писанию, которое, согласно Римлянам 13:8, говорит: «Не оставайтесь должными никому ничем, кроме взаимной любви». У нас нет счетов от нашего портного, мясника или булочника, так как мы за все платим наличными. Мы лучше будем переживать нужду, чем подпишемся под долгом. Таким образом, мы всегда знаем, чем мы располагаем и сколько мы можем отдать. Множество испытаний навлекают на себя дети Божьи из-за того, что они не поступают по Римлянам 13:8. 27 ноября был воскресный день. У нас оставалось всего 2 пенни. Хлеба не было достаточно даже на день. Несколько раз в молитве я приходил с нашими нуждами к Господу. Когда после завтрака я возносил благодарение Господу, я просил Его послать нам хлеб на каждый день. И особо просил о хлебе на предстоящий вечер. Во время молитвы кто-то постучал в дверь. Вошла бедная сестра и передала нам часть своего ужина и 5 шиллингов. Чуть позже она также принесла нам огромную буханку хлеба. Таким образом, Господь послал нам не только хлеб, но и деньги. В конце года, оглядываясь назад, мы поняли, что все наши нужды восполнялись более обильно, чем если бы я просто получал заработную штатную плату. Мы никогда не останемся в проигрыше, если будем исполнять волю Господа.
Я служил не безжалостному Господину, и это то, о чем я с восхищением люблю свидетельствовать. Бог также был верен и в исцелении моих физических недугов. Однажды субботним утром у меня в желудке порвался кровеносный сосуд, и я потерял довольно большое количество крови. После молитвы я сразу же почувствовал себя гораздо лучше. Ко мне зашли два брата, чтобы узнать, что нужно сделать для организации проповеди на воскресном служении. Я попросил их зайти ко мне снова через час, и тогда я дам им ответ. После их ухода Господь вселил в меня веру встать с постели. Я оделся и решил пойти в церковь. Преодоление короткого расстояния для церкви было для меня огромным напряжением в моем ослабленном состоянии, но я проповедовал в то утро громким и убедительным голосом. И проповедь длилась обычное время. После утреннего собрания доктор позвал меня и сказал мне не проповедовать днем, так как я мог серьезно себе навредить. Я ответил ему, что учту это серьезное предположение, если только Господь не даст мне веры проповедовать. Но днем я снова проповедовал, и доктор опять повторил свои опасения, не советуя мне проповедовать на вечернем служении. Несмотря на это, имея веру, я проповедовал еще и вечером. После каждого собрания я становился все сильнее и сильнее, и это являлось прямым доказательством того, что рука Божья была на всем этом. На следующий день Господь дал мне сил подняться рано утром и пойти на наше обычное утреннее молитвенное собрание, где я читал, проповедовал и молился. А потом я изучал Дома Писания, написал 4 письма и посетил еще одно собрание вечером. Мое здоровье поправлялось с каждым днем. Я, как обычно, посещал по 2 собрания, проповедовал вечером и, кроме того, делал мои другие дела. Менее чем за неделю я был столь же здоров, как и раньше, до разрыва кровеносного сосуда. Но не пытайтесь подражать мне подобным образом, если у вас нет на то веры. Однако, если вера есть, то вне всякого сомнения Бог ее почтит. Я часто молился с больными верующими до их полного выздоровления. Когда я прошу Господа о благословении телесным здоровьем, мои просьбы почти всегда удовлетворяются. В ответ на мои молитвы я был чудесно избавлен от телесного недуга, который беспокоил меня долгое время, и с тех пор он никогда не возвращался. Глава 6. Начало служения в Бристоле. В продолжении нескольких месяцев меня не покидает ощущение, что моя работа в Тейнмаусе скоро должна завершиться. Это чувство продолжает возрастать, и теперь я убежден, что Тейнмаус уже не будет моим местом служения. Возможно, мой дар требует переезда с места на место для привлечения верующих к Писанию, а не служения на одном месте в качестве пастора. Куда бы я ни приехал, я проповедую с большой радостью и в большей силе, чем в Тейнмаусе. Более того, почти везде у меня больше слушателей, чем в Тейнмаусе, и больше людей, алчущих духовной пищи, чего уже давно не было в Тейнмаусе. 13 апреля. Я получил письмо от брата Крейка из Бристоля, в котором он пригласил меня приехать и помогать ему. Мне кажется, что место, подобное Бристолю, будет лучше подходить для моих даров. Господи, научи меня. Я чувствую сильнее, чем когда-либо, что вскоре покину Тейнмаус. Но я боюсь того, что многое, связанное с этим решением, от плоти. Мне кажется, что вскоре, если Господь позволит, я поеду в Бристоль. Я написал письмо брату Крейку и пообещал приехать, если ясно увижу, что это воля Божья, через 2 дня. Этим вечером я проповедовал о втором пришествии Господа. Я поделился с братьями, какое великое влияние произвело на меня это учение, и как это ободрило меня оставить Лондон и проповедовать по всей стране. Господь хранил меня в Тейнмаусе на протяжении этих 2 лет и 3 месяцев, но мне кажется, что настало время, когда я должен буду уехать. Я напомнил им то, что сказал, когда они попросили меня стать их пастором, что я останусь лишь до тех пор, пока на это будет воля Господа. После того было множество рыданий, но теперь я снова обрел мир. 16 апреля. Я рад, что поговорил с братьями, чтобы они могли подготовиться на тот случай, если Господь поведет меня уехать. Сегодня я поехал в Дартмаус и проповедовал там на вечернем собрании. И сегодня же я получил 5 ответов на молитву. Первое. Я проснулся в 5. Это то, о чем я попросил Господа прошлым вечером. Второе. Господь избавил от болезни мою дорогую жену. Мне было бы тяжело оставлять ее в таком состоянии. Третье. Господь послал нам деньги. Четвертое. Для меня нашлось место в поезде на Дартмаус. И пятое. В этот вечер я получил возможность проповедовать, и моя душа была освежена. Я должен донести слово предостережения верующим. Часто работа для Господа сама по себе может увести нас от общения с Ним. Перегруженное расписание проповедей, консультаций и поездок может подорвать силы самого сильного слуги Господа. Общая молитва никогда не заменит личного общения. После этого вечернего собрания я хотел оставить компанию братьев и сестер, пояснив, что нуждаюсь в уединенном общении с Господом.
Но вместо того я провел время в общении с ними вплоть до прихода поезда. Хотя я испытывал радость от такого братского общения, мой дух нуждался в пище. Без нее я слабею и ощущаю влияние этого целый день. Даже в поезде я молчал, не проповедуя слово о Христе и не раздав ни одного трактата. 22 апреля. Этим утром я проповедовал в Бристоле в церкви Гидеон. Днем я проповедовал в молитвенном доме Питей. И на этом собрании обратился к Господу один молодой человек. Он был неисправимым пьяницей и держал путь в таверну, когда его встретил знакомый и пригласил пойти послушать иностранного проповедника. Он пришел и с тех самых пор совершенно изменился, никогда больше не посещал никакие таверны. Его жена позднее сказала мне, что он был так счастлив в Господе, что иногда вместо ужина он читал Писание. Вечерняя проповедь брата Крейка проговорила в мое сердце. Теперь я полностью убежден, что Бристоль – это то место, где Господь приготовил мне работу. Но на следующей неделе мы собираемся поехать домой, чтобы в покое, не находясь под влиянием того, что мы здесь увидели, мы могли познать волю Господа для нашей жизни. 29 апреля. Когда мы искали Господа, Он помог нам понять, что посылает нас в Бристоль. 30 апреля. Для меня было тяжело оставлять драгоценных детей Божьих в Тейнмаусе. Многие со слезами на глазах умоляли нас возвращаться как можно скорее. Господь обильно благословил наше служение. Приехать сюда на время было волей Господа для нас. 5 мая. Еще одно поразительное доказательство того, что наш отъезд из Тейнмауса, воля Бога, это то, что некоторые истинно духовные братья, желавшие, чтобы я остался, в то же время искренне верили, что я призван поехать в Бристоль. 15 мая. В то время, как я молился в отношении Бристоля, брат Крейг прислал мне приглашение. Собрание в церкви Гидеон одобрило наше намерение приехать к ним на условиях, которые мы оговорили. В данный момент мы хотели, чтобы они считали нас только одним из служителей, не связанных с каким-либо пасторским обязательством. Таким образом, мы можем проповедовать Слово так, как Дух Святой будет нас вести. Регулярные зарплаты должны быть исключены, мы будем продолжать доверять Богу в восполнении наших нужд. Мы намереваемся, если будет угодно Господу, выехать через неделю, хотя еще до конца не определились в отношении церкви Вифезда. 21 мая. Сегодня я начал прощаться с братьями в Тейнмаусе, приглашая по очереди каждого из них. Это был тяжелый день, наполненный рыданиями. Если бы я не был полностью убежден, что Бог желает нашего переезда в Бристоль, то я вряд ли бы смог это перенести. 22 мая. Некоторые братья в Тейнмаусе говорят, что они будут ожидать нашего возвращения. Насколько я понимаю, кажется невероятным то, как Бог общается со своими детьми. После повторной молитвы Господь даровал мне отрывок из послания Колоссянам 1:21 по 23, как основной текст для моего последнего слова утешения к ним. Оказалось, что для меня было лучше всего говорить поменьше о себе и как можно больше о Христе. Я едва упомянул о нашей разлуке и в заключительной молитве верил в себя и братьев Господу. Сцены прощания очень тяжелы, но я убежден, что наше расставание от Господа. 23 мая. Моя жена, мой тесть и я выехали этим утром в Экстер. Дорогой брат Крейг намеревался сопровождать нас завтра. Прямо перед выездом из Тейнмауса мы неожиданно получили достаточно много денег для покрытия наших всех расходов по переезду. Господь еще раз подтвердил свою волю в отношении нашего переезда в Бристоль. 27 мая. Мы прибыли в Бристоль 2 дня назад. Этим утром мы получили суверен от сестры из Тейнмауса. Господь продолжает обеспечивать нас и здесь. 28 мая. Мы поговорили с братьями, которые распоряжались финансами в церкви Гидеон относительно добровольных пожертвований через специальный ящик. Это был вопрос, который мы до конца не обсудили с ними. Господь милостиво опекал нас в этом вопросе, и у них не было возражений. 4 июня. Несколько дней мы ищем жилье, но пока не нашли ничего простого и доступного по цене. Мы начали об этом усердно молиться. Сразу же после этого Господь дал нам подходящий дом. Было исключительно трудно найти недорогую мебелированную квартиру с 5 комнатами, в которых мы нуждались, так как брат Крейг и мы живем вместе. Насколько благ Господь, отвечающий на все наши молитвы, и какое же это ободрение для нас – вверять все наши нужды в Его руки. 25 июня. Сегодня принято окончательное решение о том, что мы можем взять на год церковь Вифезда. Брат внес за нас арендную плату за квартиру, понимая, что если Господь благословляет наши труды в этом месте, то и другие верующие будут помогать нести затраты. Но если нет, тогда Он будет все оплачивать. Это были именно те условия, на которые мы могли взять на себя церковь. Если бы нам пришлось брать в долг, мы не могли бы верить в то, что служение здесь – это воля Божья. 6 июля.
Сегодня мы начали проповедовать в церкви Вифезда. Это был хороший день. 16 июля. Этим вечером с 6 до 9 часов у нас были личные беседы с людьми о спасении. Такие встречи полезны во многих отношениях. Многим людям больше подходит заранее назначенное время для общения с нами в церковном офисе. Назначение времени для консультирования и личного общения с людьми по вопросам спасения побудило прийти тех, которые при других обстоятельствах ни за что бы не обратились к нам. Эти встречи также являются огромным ободрением для нас в нашей работе. Часто, когда мы думали, что наше преподавание слова вообще не приносит плода, во время общения с людьми мы обнаруживали, что это совершенно не так. Мы были воодушевлены двигаться вперед в работе Господней, видя, что во множестве ситуаций Господь употреблял нас как свои инструменты. Люди рассказывали нам о той помощи, которую они черпали из нашего служения, почти так, как это было 4 года назад. Любой слуга Христов, особенно те, кто живут в больших городах, должен подготовиться, прежде чем выделять время для встреч с жаждущими возрастать в вере. Такие встречи требуют много молитв и мудрости, чтобы быть чувствительными к нуждам тех, кто приходит. Наших личных способностей недостаточно для таких бесед, но способность наша от Бога. Эти встречи были наиболее изнурительной частью нашей работы, но в то же время и наиболее вознаграждаемой. 18 июля. Я провел все утро в моем офисе, тихо общаясь с Господом. При моей занятости это единственное время, когда я могу уединиться в молитве, изучать Слово и размышлять над ним. 17 сентября. Этим утром, в дополнение ко всем своим милостям, Господь дал нам нашего первого ребенка, маленькую девочку. Она и моя жена чувствуют себя хорошо. 1 октября. После проповеди брата Крейка. Намного больше людей раскаиваются в своих грехах, чем после моей проповеди. Возможно, это потому, что он мыслит более духовно, чем я, и молится усерднее за обращение грешников, чем я. Он часто обращается к грешникам на своих публичных служениях. Это побудило меня молиться усерднее за обращение грешников. С тех пор Господь намного чаще стал через меня спасать грешников. 28 мая 1933 года. Большинство людей Господних, которых мы знаем в Бристоле, бедны. Этим утром, сидя в своей комнате, я вспомнил о горестях некоторых братьев, и я сказал себе, если бы только Господь дал мне средства помочь им. Примерно через час я получил 60 фунтов, на которые я купил хлеб для бедных. 29 мая. За последние 12 месяцев наших трудов в Бристоле к нашему общению присоединилось 109 человек. 65 были обращены в веру, многие отступники вернулись, и многие дети Божьи были ободрены и утверждены на путях истины. 12 июня. Этим утром я почувствовал, что мы должны делать что-то для бедных. Уже некоторое время мы ежедневно раздаем хлеб бедным людям. Я жаждал учредить школу для мальчиков и девочек, читать им Писание и рассказывать о Господе. Основным препятствием была неотложность работы, возложенной на плечи брата Крейка и мои плечи. Число бедных, которые приходили за хлебом, возрастало до 60-80 человек в день. Наши соседи выражали недовольство, так как нищие наполняли улицу. Нам пришлось сказать этим бедным людям, чтобы они больше не приходили к нам за хлебом, но наше желание помочь им не уменьшалось. 17 декабря. Этим вечером брат Крейк и я пили чай вместе с семьей из 5 человек, которые пришли к Господу через наше служение. В ободрение каждому, кто, возможно, хочет проповедовать Евангелие на иностранном языке, должен упомянуть, что первый из членов этой семьи, который принял Господа, пришел просто из любопытства, чтобы послушать мой иностранный акцент. 31 декабря. Приблизительно 260 человек встречались с нами по поводу их духовных забот. Из них 153 присоединились к нашему общению за последние 18 месяцев, 60 из которых пришли к познанию Господа благодаря нашим проповедям и молитвам. Прошло 4 года с тех пор, как я начал доверять только Господу в вопросе восполнения моих насущных нужд. Все, что я тогда получал как зарплату, составляло приблизительно 100 фунтов в год. Я предал это Господу, не оставив себе ничего, кроме 5 фунтов. Господь обильно почтил эту маленькую жертву и дал мне взамен несравненно больше. На протяжении последних 3 лет и 3 месяцев я никогда никого ни о чем не просил. Господь милостиво восполнял все мои нужды, как только я ему их приносил. Несмотря на то, что мой доход был сравнительно большим, в конце каждого из этих 4 лет у меня оставалось лишь несколько шиллингов. Но благодаря милости Божьей мои нужды восполняются каждый день.